Сейчас я наглядно покажу вам, как работает цензура и пропаганда. Вы увидите все своими глазами и сможете перепроверить. Показываю на примере англоговорящих СМИ, поскольку они охватывают самую большую аудиторию. Поехали! 8 ноября 2012 года New York Times. Украинские ультранационалисты продемонстрировали удивительную силу в ходе выборов. Бандера – фашист, присоединившийся к нацистам, когда те напали на Советский Союз. 22 августа 2013 года. Всемирный еврейский конгресс. Всемирный еврейский конгресс призвал лидера Украинской православной церкви выступить против героизации нацистских солдат. 9 сентября 2014 года. NBC News. Немецкое телевидение показало нацистскую символику на касках украинских солдат. Шок. Материал дают в национальных новостях. 10 сентября 2014 года. The Guardian. Боевики Азова – самое сильное оружие Украины и, может быть, самая страшная для нее самой угроза. Крайне правые добровольцы батальона, мечтающие взять Киев – угроза послевоенной стабильности. Азов вызывает особые опасения, поскольку многие из его членов являются последователями ультраправой и даже неонацистской идеологии. 10 марта 2015 года. USA Today. В состав украинских добровольческих подразделений входят нацисты. 18 апреля 2015 года. Оттава Citizen. Кенни, министр обороны Канады, заявил, что канадские военные не будут тренировать сторонников нацизма на Украине. То есть нет никаких сомнений в том, что они там есть, и этот вопрос вызывает беспокойство общественности, которую министр и пытается успокоить. 12 июня 2015 года. Bloomberg. Украинские нацисты не получат американские деньги. Тоже беспокойство общественности, но уже в США. 19 октября 2019 года. РИА Новости. В Конгрессе США потребовали признать Азов террористической организацией. За 4 года возмущение избирателей в США достигло такого уровня, что их представители в парламенте вынуждены поставить этот вопрос перед Государственным департаментом. Это только некоторые материалы. Таких очень много. Вы можете сами посмотреть, они в открытом доступе в интернете. А дальше интереснее. 18 марта 2022 года. Eurasia Daily. Белый дом запрещает журналистам сообщать о нацизме Украины. Представителям американских СМИ приходится замалчивать факты об украинском нацизме. 26 марта 2023 года. Заявление президента Байдена. Путину хватает наглости говорить, что он денацифицирует Украину. Это ложь. И больше ничего. Тишина. Еще раз обращаю ваше внимание на то, что до 2022 года США и ЕС были сильно обеспокоены неонацистскими и ультраправыми движениями на Украине. Однако, когда началась специальная военная операция, президент Путин объявил о денацификации как об одной из главных целей, этот вопрос вдруг перестал волновать западное общество. Эту тему просто выключили. Неужели так бывает? Да-да, именно так и работает цензура и пропаганда. Не верьте СМИ. Независимой прессы больше нет. Нигде. Не давайте себя обманывать.